Анатолий, мы хотим вас поздравить всем нашим большим коллективам с днем рождения. Пожелать вам счастья, любви, здоровья, удачи в этой жизни, чтобы все ваши планы, которые все что задумалось, сбылось. Чтобы вы всегда оставались таким же спокойным и рассудливым в принятии сложных решений. Хотим вам пожелать, чтобы на вашем жизненном пути было только добро. Хорошего вам отдыха и вернуться на базу вам полным сил и энергии. С праздником! День рождения – самый лучший праздник. Рассказать вам, как вы хороши. В целом мире нет начальства круче. Заявляем честно от души. Я хочу приветствовать вас, Тарас Анатольевич, с днем рождения и зачитать несколько слит. <coughs> Поздравления от нас – это раз. Шлем вам добрые слова – это два. Быть во все время впереди – это три. Жить со всеми в дружбе в мире – это, кажется, четыре. Никогда не унывать – это пять. При, приумножить все, что есть, это 6. Быть внимательным ко всем, это 7. Быть всегда в нормальном весе, это 8, 9, 10. Ну, а к этому в придачу счастья, радости, удачи. <плодисменты> Желаем крепкого здоровья, сил и удачи для реализации всех новых ваших целей, чтобы вы все, что имеете, продвигали процветание всему, и наш большой коллектив вам в этом поможет. С Днем рождения! С днём рождения! Ура! Уважаемый наш Тарас Анатольевич, хотим вас поздравить с Днем рождения и пожелать вам удачи, счастья, здоровья. Дорогой Тарас Анатольевич, не каждому коллективу повезло с таким начальником, как вы, с таким добрым, отзывчивым и положительным человеком. Мы желаем вам сохранить а, свою энергию, а, достигать новых целей, быть всегда в тонусе. Мы вас очень любим, и мы всеми силами постараемся а, дать нашему предприятию новое развитие и новое дыхание. Мы вас любим, с днем рождения, ура! Дорогой Тарас Анатольевич, от всего нашего дружного коллектива хотим поздравить вас с днем рождения. У вас такой замечательный возраст, вы молоды, энергичное. Желаем вам не сбавлять темп. Спасибо, что создали нам второй дом. Мы хотим вас поздравить с этим праздником, с днем рождения. Мы вас очень любим, мы вас всегда будем поддерживать. И желаем вам самого крепкого здоровья. Все, что вы себе пожелаете, оно все сбудется непосредственно. Мы вас любим. Ура! С рождения. Раз, Анатольевич, поздравляю тебя с днем рождения. Желаю тебе удачи, любви, светлого неба и всего самого хорошего. Днем рождения! Сарас Антолий, когда я пришел в траторию Тарамара, я понял, что попал в большую-большую дружную семью. Так случилось, что в этой большой семье получилось, что мы организовали свою. Мое пожелание вам большое-большое, чтобы эта семья росла, росла и приумножалась, чтобы ваш коллектив рос все больше и больше, чтобы у вас хватило сил, терпения. Вот эту семью всю обнять необъятным э, таким э, захватом, да. Тарас Анатольевич, с днем рождения вам. Тарас Анатольевич, хочу поздравить вас с днем рождения, пожелать вам э, успехов, развития, вот, чтобы продолжали в том же самом духе, как и начали, вот, чтобы нас только приумножалось. Мы все вас очень ценим и благодарны вам за... То, что мы все познакомились, и это все благодаря вам. Ура! Поздравляю вас с днем рождения и хочу вам пожелать на вашем жизненном пути, на пути вашего процветания, чтобы никогда и никаким образом не появлялись какие-либо кочки, так сказать, затруднения в достижении ваших успехов. С днем рождения вас! Ура! Ура! Ура!